Друзья, всем привет! Меня зовут Будников Евгений, я руководитель стройдизайн компании. Наша компания с 2011 года занимается тем, что строит дома и выполняет отделочные работы внутри помещений. На сегодняшний день мы создали для вас сайт, внутри которого постарались разместить максимум информации о том, где нужно заказывать ремонт, как это правильно сделать, как заказать ремонт и сэкономить на нем. Ниже под видео вы можете оставить ваш комментарий, если какой-то информации вам не хватило. Либо посетить наш офис, выпить чашечку кофе и обсудить ваш ремонт. Спасибо за внимание. До новых встреч.